Всем привет, друзья! Вы на канале Блог Владивосток, и сегодня видео будет посвящено просто одному костру. Этот костер, на мой взгляд, горит достаточно красиво, и я решил с вами им поделиться. Так как огонь согревает в холодную зимнюю стужу, я решил, что выложу-ка я этот костер, буду сам иногда пересматривать и греться об него, об его теплые лучи. Кстати, надо сказать, этот костер излучал достаточно много жара. Я помню, как он обжигал мне мое лицо, мои руки, ноги. Поэтому выложу его в свой блог, блог Владивосток. Это честный блог про отзывы, про места, про красивую природу. В общем, про все, что касается, в принципе, каждого из нас. И в частности меня, мою жизнь, и освещаю свою жизнь, и то, что я применяю на своей жизни, всякие различные вещи, например, часы или планшеты, или просто хожу гулять в очень красивые места, обращаю внимание на природу, как сейчас обратил внимание на этот костер, который запечатлел, и хотелось бы, чтобы вы тоже посмотрели, как горит огонь. Данное видео не несет никакой смысловой нагрузки, просто красиво, просто горит огонь. И если вам вдруг станет грустно, вы можете включить его и посмотреть на то, как полыхает это большое пламя. Спасибо за внимание, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а костра еще будет на 5 минут продолжения. Смотрим.